То, -то шашель будемо в жарить. Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула. Я командир підрозділу Терра. Під бахмутом вже весна. Тут в підвалі це не дуже видно, але ви повірте мені на слово. Дякую всім тим, хто нас підтримує весь цей час. А хто хоче долучитися, ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon. Долучайтеся. Збираємо на дрони, збираємо на ремонт авто. Попри втрати, маємо підтримувати високий рівень боєздатності. Підтримуйте нас, підтримуйте Збройні сили, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! кстати, точно надо затегрячиться А я уже затегрячен Я даже не разряжаюсь. Опа, неожиданно повертаемся в Бахмут. Жора, чтобы мы снова в Бахмут возвращаемся? А что со штабом интересно нашим? Тут не так похуевно было, сейчас больше размало Ты хочешь нас прямо вот завести в зеленку? Ну вот саточка вот, да. по Поверну вопрос, Ладно, разворачивайся назад выезжай на дорогу назад, тут надо где-то с дома летать что-то шашаль будем жарить. Тяните связь, я пошел э, по разведку в гаражиках. Жора в дуле, возвращаюсь. Там есть гараж, там тоже можно летать. Все, задача поиск движения пехоты возле зданий. Сейчас попробую запросить поработать по контрдроновой борьбе. Жора, кто наши злейшие враги? Знаешь что, ебучие вражеские дронисты. Предлагаю по взлету туда с корректировкой 3-4 выстрела. Ты, ты сможешь откорректировать? Конечно. Ну, я не буду давать те точки, которые я не смогу откорректировать. Даш обзор на эту точку. А, да, это там задумниц. Наблюдайте. Дайте там вопрос. Можете ли подтвердить пехоту, можете ли корректировать. Силь спостерігаю. Підтвердити пехоту не можу, коригувати можу. Очікуємо, Работаем з крабами. Постил приймайте. Принимайте. Координаты. Случается прилет. Показываешь общий план, смотришь. Да, какое-то время. Потом призумливаешь. И мы определяем координаты. Чтобы они посмотрели в общем, потом мы показываем. Вот он и э, отзумливаем назад, наблюдаем. Видишь, еще была солнечная дымка, но Получается прямо против солнца. И это тоже Так, погода за нас или за за Погода за пеку, Смотри, за вот вода эту вода хату пьет. теперь вообще идеально видно А ну покажи хату Переднюю предположительно Хорошо, э, хорошо, хорошо, супер Там что-то видно, попробуй различить пока пехоту да, а, ну, да. уже можно -то Старайтесь различить пехоту, пока нету команды принимать а... угу. Острел есть. есть, супер, хороший да, да, неплохой, подзум. Это где-то четвертая хата по этой улице. Но это уже Раз, два. За ней. Раз, Смотри. два, три, четыре, между четвертой и пятой. Вот угу. сюда. Угу. Плюс. А, б... хороший. Нам бы камерой поводить заснять. Не, не, сейчас мы работаем под средства. Скажешь, когда будет такая хорошо, хорошо, хорошо. Я могу давать такую возможность между выстрелами. Так, задача подтвердить враження авиацией. Это оно, да? Нет? Зум? Да. Нет. Принял? Нет, нет верни, верни, а, верни. Да, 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 тоже есть. Вот, вот, вот зум, Вот это, да, серия? Есть так, есть поражение войны. авиации. Так, покажи вот это. А ну, зум. Разброс Где? Нет. А -а -а. А -а -а. Вот смотри, покажи им вот это, теперь проведи аккуратненько вот это покажи. Отзум, отзум, отзуми, отзуми, отзуми. Но, отзуми, Вот это покажи. И верни туда назад. На центр. Где И это покажи? Еще что -то тоже были Теперь считали. верни на центр, там где центр поражения. Все. Супер. Теперь призумся, покажи разрушение. Вот это оно да? Да, оно, оно, оно. Этого не было огня. Куте, ему разбирать Через 40 минут будет Ми 8. Давай тогда подумаем, может тебе надо будет залететь батарейку, поменять и на эту же цель например, залетят в а, минус. Плюс принял принять Ми 8 в а, делаем развед полет. Принимаем удар Ми 8 по тем же координатам. 4 пехоты ну, давай ну, я понял по зеленке то, -то хорошо что? хорошо да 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 ползут, пол... ползут переползаешь поднимаются на нас по поднимаются что ли ты, ты, ты летишь назад да угу. а ну-ка скажи что тебе помогает забрала? Оно захищает защищает Поднимай боевой дух. Боевой дух поднимаю, понял. Жора, а ты как без забрала воюешь? У а меня так боевой дух высокий. Ага. Боевой дух поднимаю. Чье Начинаем отсюда, поняли где это? Да. Дайте такой ракурс, чтобы было видно эту зеленку и хаты. Вот так. А их и так видно, да. Да, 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 супер, супер, супер. А видите что это за звук? Это же включается это да. типа, в снаряде включается. Да, это активно реактивные. Да, над нами. Это, так, а вот это оно. Ну, это ее... есть? Да. Давай, коры. Есть? Хорошенько. Хороший Хорошим хорошим хорошим. Сейчас будем ну его, ну его. Сейчас будем уже более точно давать. пацаны, хорошо. Есть, давай. есть, есть. Да, метров пять. Вот, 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 сюда давай. Угу, угу. Охо-хо-хо. Это безенький. Пострел. О, попал. Попал? Подзум, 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 подзум. Давай, подзум. давай, давай. В цель? Нет, не, стоп. Чуть-чуть за цель. Вот, блин. Короче, ну вот, вот так. Там, блин, с крыши пошел. Повторяю. Повторить. Это топорики. Да, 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 это топорики. Крабы по зеленке, значит, это топорики. Там хорошие топорики, там хороший человек на них сидит. Мы общаемся, и э, он, кажется мне, умным. Что? Не, да, Серко, умным и интеллигентным, кажется. Острый. Примайт. Топорики, топорики. Топорики. Вот Я понял. Хорошо. Хорошо, да, да. Осколочки там полочки полетели. Там, с крыши пыль поднимается. Вечер в хату? Вечер в хату. Вот там приятный молодой человек на корректировке сидит, тоже интеллигентный. Нет, смотрите, он там есть еще орудия, которые работают. Выстрела не было. Давай. Это было по зеленке. Пострел, пострел был. Так смотрим, Если сейчас не будет то это он. Пострел был? Нету? Там задержка. О, есть. Держи на Вот двумя. это он, не, да. Он пошел куда-то в, да, да, в сторону. Да, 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 да. Он пошел куда-то сюда. Это, это крабы было. работают. Давайте картинку им тоже мы приносим пользу. Есть. Есть? Чуть-чуть угу. стал... вот, вот вот. Пострел, да. Пострел. Чуть -чуть. Есть? Есть. есть. есть? есть. Подзыв, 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 подзыв. Слушай, он просто дал правильное полетное. За дом перед Пострел, примайте. Мы не Видишь, много артиллерии, сложно определить, кто где работает. Есть, есть. есть. Чуваки, давай 20-й зум будем сейчас кино смотреть, сейчас дома Блин За дорогу. За дорогу за Ну слушай, на таком приятно заканчивать рабочий день. Знаешь, даже уезжать, как говорится, не сильно хочется. Да? Ну прям возле угла Северо-восточного. Ну, блядь. Хорошо, хорошо, это в цель. Это сейчас в цель. да, вот. Красавчики. Ух, молодцы. Есть. Есть. Туда же? Чуть-чуть. восточнее. Следующая цель, третий дом. Сейчас надо спить, набить. Есть. Значит, Есть. Халян, так, халян. Есть, есть, да, есть. Давай. Вот О, хорошо то да. повторить там, там даже короче такое ощущение как будто бы знаешь э, вспышка от э, выхода от прилета в окнах отразилась типа в дом зашла и типа отразилась в доме отразилась на подсветила подсветила окна. короче я да, понял окна. думаешь выбила окна я думаю, их там уже нет. А как? оно, оно подсветило окна, которых нет. Ну, mm -hmm. проемы пустые, понял? В окнах темно, а на миг встал сыпь. Да, да, да. Жорка, последний да. куда? Покажи мне. Последний? <с...> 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 последний прям бомба залетел. Да, вообще четенько. Прям в квартиру. Вот он да, вот он, короче, где-то в эту стену вот зашел, а типа. Короче, походу у них ВПшка Оттуда, видишь, а -а они все так кладут в линию. Да -да, да, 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 да. И вот сюда прямо пацаны что-то положили. Ну на видосике посмотрим. Не, а это уже, блин. Плюс работу закончили, садитесь. Кутя, дякую за влучную стрельбу, Будь ласка передай нашу вдячность э разрахункам. Дуже влучно, прям за диво с за працювати. Ну я тебе так скажу. То... мы кого-то вбили. Если там кто-то был, то им очень плохо. Хорошо. Ну, вот и день не зря прошел. Угу. Мы готовы? Да, да. Сделал жестко. Забирай нас. Бвались хлопці, вже темно. Так не можна. Стіло в дулі. Я зустрічаю тебе на точці, де ти нас висадив. Готовы? Поехали. Жора, да. как тебе сегодняшняя работа? Ну, ну это тебя большая похвала, я тебе так скажу. В целом ничего.